Дорогая наша Валя, Валечка, Валюшечка, разреши мне от всей лохматой души, от всех хвостатых, лохматых, усатых, от волонтеров, которые живут в других странах, в других городах, от всех нас поздравить тебя с днем рождения, пожелать тебе крепкого-крепкого здоровья, обязательно долгих лет, потому что за тобой стоят очень много животных, которыми кроме тебя никто заниматься не будет. Поэтому ты должна быть здоровой, веселой, счастливой, чего мы тебе все желаем от всей души, добродушной. Ну, я даже не знаю, что еще пожелать, но всех благ тебе. Мира и добра твоему дому, чтобы все были здоровы, счастливы, и все было у тебя хорошо. Остальные тебя поздравят сами по себе, а я тебя от всей лохматой души поздравляю. Милая Валентина Анатольевна, с днем рождения вас! Вы настоящая собачья мама с безграничной любовью к этим животным. Крепкого, крепкого вам здоровья на долгие годы. Ведь вы спасаете не только этих брошенных, искалеченных животных, но и души людей. Ведь невозможно остаться равнодушным, глядя в глаза этим животным. Спасибо вам огромное за ваш благородный, такой очень тяжелый труд. С большим уважением к вам, Тоня из Ярославля. Валя, с днем рождения! Я желаю вам крепкого здоровья, счастья, любви, чтобы у нас с вами вместе получилось спасти еще гораздо больше душ. Спасибо вам за ваш огромный труд, это просто бесценно. И вы реально пример для подражания мне и многим моим коллегам. Так что я уверена, что у нас еще вместе получится спасти еще много-много собачек и кошечек. И мир гораздо лучше из-за таких людей, как вы. Я вас очень люблю и ценю, и целую. С днем рождения еще раз. Больше тысячи пар глаз тебя встречает каждый раз. И каждый ждет любви, заботы. Не каждый справится с работой. Опустит руки, пожалеет свое больное сердце, нервы. А ты спасать всегда готова. Бороться с болью, беспределом. Тебя боготворят, ругают. Помочь хотят и проклинают. Вся жизнь на грани, это сложно. Добро и зло, поддержка, подлость. Я точно знаю, у тебя в груди лохматая душа. Не можешь мимо ты пройти котенка на своем пути. Щенка, калеки, старичка, чужих, своих. Нет для тебя. Ты всех зовешь так нежно, дети. Мы любим все тебя за это. С тобою будем до конца. Ты согреваешь нам сердца. Дорогая тетя Валя, от всей души поздравляю тебя с днем рождения. Очень рада, что ты появилась в моей жизни, изменила ее в лучшую сторону. В ней появился смысл. Я желаю процветания приюту. Тебе, конечно, терпения, здоровья, удачи. И надеюсь, что люди откликнутся и будут помогать. Всего тебе самого доброго, светлого. Я тебя очень люблю. С днем рождения, мой дорогой человек. Мы с вами лично не знакомы, но мы знакомы по интернету. Мы смотрим вас каждый день, сочувствуем, ругаемся вместе с вами и плачем тоже с вами. И нам проще, мы можем не включать сегодня ролик или не досмотреть до конца, как делаю я иногда, когда нет сил переживать и плакать. А у вас нет такого преимущества. Вы живете там и спасаете хвостиков, разруливаете страшные ситуации каждый день и каждую минуту. И все это принимается на себя и на свое доброе сердце. И порой хочется сказать, сколько боли может выдержать человек. Просто вы ведь женщина, которая, кстати, я слышала, как вы поете, очень душевно поете, и я хотела бы пожелать вам здоровья, крепости духа, храни вас Бог и поменьше вам подопечных. Правда, мы вас любим. Валентина Анатольевна, в этот день хочу поздравить вас с днем вашего рождения. Пусть Бог благословит все дела рук ваших и дарует вам мудрость, сил, терпение и, конечно же, крепкое здоровье. Желаю от всего сердца, чтобы Всевышний Бог был на вашей стороне во всем, и милость Его пусть всегда вас сопровождает. Дорогая Валентина Анатольевна, никаких слов недостаточно, чтобы выразить вам свое восхищение, уважение и признательность. Я верю, что на свете есть много людей, любящих животных, но вы делаете то,
что не под силу больше никому. Я понимаю, что ваш приют существует благодаря помощи многих и многих очень хороших и добрых людей. Но я всегда испытываю невероятную неловкость, почти стыд, когда после каких-то мизерных переводов меня благодарят так, как будто это я совершила подвиг. Подвиг совершаете вы. Каждую минуту своей жизни. И я считаю, что это я и все мы должны благодарить Бога, что каким-то чудом, прямо или косвенно, знакомы с вами и живем с вами в одно время. К сожалению, регламент не позволяет сказать много, вернее, к счастью. Многие и многие еще захотят выразить вам свою благодарность и поздравления. Есть такое выражение – спасти одну душу, спасти весь мир. А сколько тысяч миров вы спасли? Скольким подарили это рождение? Невероятно. Свет вашей души, я уверена, все равно выше этого мрака и зла. Дорогая Валентина Анатольевна, огромного вам здоровья, здоровья вашим близким и всем тем, кто вам дорог. С днем рождения! Дорогая Валентина, сердечно поздравляю вас с днем рождения. Желаю того, чего просит душа, заветная пусть воплотится мечта. На сердце живут лишь любовь и покой, пусть беды обходят твой дом стороной. С уважением, Надежда. Дорогая наша Валентина Анатольевна, от всего сердца и с самыми наилучшими пожеланиями вам в этот особенный день здоровья, терпения и сил. Ваш титанический труд заслуживает глубочайшего уважения. Трудолюбие и самоотдача ваши настолько заразительны, что позволяют всем нам черпать силы для ежедневной борьбы с дикостью, черствостью и людской недалекостью. Все во благо наших лохматиков. Здоровья вам и вашей семье, которая обеспечивает вам моральный тыл. Храни вас Господь. С днем рождения! Валюшка, хочу поздравить тебя с днем рождения. Счастья тебе, радости, чтобы сбылась твоя огромная-огромная мечта, твой приют, чтобы все получилось. Ну, оно и так все получится. Но чтобы все дальше было уже более-менее легко, и чтобы у нас больше не было таких передрях, как были в этом году, и как были и несколько лет назад. Пусть все теперь идет гладко, мягко. Не болей, обязательно не болей. И поменьше тебе болящих в приюте. Поздравляем с днем рождения сильного человека, смелого и отважного, Валентину, настоящего борца. Желаю нескончаемого мужества, верной тактики и правильной стратегии, надежных товарищей и верных друзей. Я люблю тебя, Валя. От Риты тебе всегда с любовью. С днем рождения тебе, моя дорогая. Дорогая Валюша, поздравляю тебя с днем рождения. Это большой праздник не только для тебя, но и для всего твоего окружения. Твоих друзей, твоих родственников, твоих детей и внуков. Пусть в этот день все будут с тобой. Пусть все поздравляют тебя. И ты должна знать, что все тебя очень-очень любят и ценят. И не только твои близкие люди, но и все, кто с тобой работает. Ты замечательный человек. Я очень долго уже прожила, чуть дольше, чем ты. Но я знаю, что таких людей за всю жизнь я не встречала и вряд ли встречу. Столько самопожертвований, столько любви и преданности, которую ты даешь своим животным, чужим животным, все равно каким, кого ты встречаешь и спасаешь. Это редкое человеческое качество, такая жертвенность и самоотдача. Спасибо тебе большое, что ты есть, что ты все это делаешь. И с тобой тепло и хорошо и собачкам, и котятам, и людям. Спасибо, дорогая, здоровья, счастья, любви, благополучия. И, конечно, чтобы в приюте, которым ты занимаешься, было бы все очень хорошо, гладко и без больших проблем. От всего сердца целую, люблю, Марина. Валюша, я Наташа, подписчица из Израиля, подписчица вашего канала YouTube. Вы делаете большое дело, и сколько есть сил и возможностей, вы все отдаете зверюшкам. Я просто удивляюсь вашему терпению и настойчивости, и вообще всем, кто вам помогает. Удачи вам всем! Дорогая Валюша, с глубоким чувством уважения позвольте мне поздравить вас
с днем вашего рождения. Что пожелать вам в этот день? Каких же благ, какого счастья? Чтоб никогда не унывать, не знать болезней и ненастья. Чтоб вы не знали никогда ни огорчений, ни печали. Чтобы родные и друзья всегда с улыбкой вас встречали. Чтоб вас окружали только добрые люди. И чтоб каждое начатое дело заканчивалось успешно. Сегодня я хочу поздравить великодушную, отважную женщину с большим и горячим сердцем, нашу Валентину Анатольевну, с днем рождения. Пусть удача, везение, здоровье и верные друзья сопутствуют вам во всем и везде. Пусть Господь не покидает вас и слышит ваши просьбы и молитвы, поддерживая ваш дух борьбы за добро. Долгие лета, Валентина Анатольевна, с величайшим уважением и низким поклоном из Канады, Лиля. Валюшенька, дорогая моя, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе в первую очередь здоровья и сил, потому что без твоего здоровья и сил не будет продолжения этого дела, которым мы все помогаем тебе заниматься. И кроме того, желаю, чтобы вокруг тебя было меньше ада, ужаса и жестокости, а больше добра и позитива. И, конечно, благополучия, спонсоров и денег, чтобы приют и ты ни в чем не нуждались. Долгие лета тебе, Валюшенька. Валентина Анатольевна, добрый день. Это Светлана с Украины. Хочу поздравить вас с днем рождения и пожелать всего пару вещей. Огромного-огромного здоровья, сил, терпения, денег побольше, и чтобы лохматики все нашли свой дом. Сил, здоровья и терпения желаю для того, что сколько вы пропускаете через себя боли и радости и всего остального, это нужно иметь железные нервы и здоровье. Денег побольше, чтоб не знать ни в чем нужды. А лохматики, чтобы нашли свой дом, пусть не все, пусть 99%. Потому что они должны жить с человеком. Без человека они болеют. С днем рождения, Валентина Анатольевна. Дорогая Валентина, я Татьяна Шабрина, моя племянница Дарья. И моя семья, мой муж, сын, мои животные. Все мы поздравляем тебя с днем рождения. Мы желаем тебе, Валентин, крепкого-крепкого здоровья. Много сил на все твои труды, на все твои спасения, на всех твоих животных. От всей души поздравляем, обнимаем. Хотим быть рядом с тобой, хотим помогать тебе не только словом, но и делом. Поэтому долго говорить не буду. Поздравляем! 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 Даша! Поздравляем! Мы тебя поздравляем. Пусть все будет хорошо. Здоровья, здоровья, здоровья. Валюша, это Татьяна из Владикавказа. С днем рождения, замечательная и прекрасная женщина. Искренне желаю все самое лучшее для тебя и твоих близких. Желаю в первую очередь здоровья, без него никак. Счастья и удачи во всех начинаниях и делах. Большой-большой удачи питомцам лохматой души, чтобы у них все было хорошо. Благодаря тебе и волонтерам лохматой души. Моей душе покоя нет, весь день я жду чего-то. Без сна встречаю я рассвет, и все из-за кого-то. Со мною нет кого-то, и грустно от чего-то. Клянусь, я все бы отдала на свете для кого-то, на свете для кого-то. Клянусь, я все бы отдала. О, вы, хранящий любовь,
неведомые силы. Пусть невредим вернется вновь ко мне мой кто-то милый. Со мною нет кого-то и грустно от чего-то. Клянусь, я все бы отдала на свете для кого-то, на свете для кого-то. Клянусь, я все бы отдала. Моей душе покоя нет, весь день я жду чего-то. Без сна встречаю я рассвет, и все из-за кого-то. Со мною нет кого-то, и грустно от чего-то. Клянусь, я все бы отдала, чтобы найти кого-то, чтобы найти кого-то. Клянусь, я все бы отдала. Моей душе покоя нет, покоя нет.